Здравствуйте, дорогие зрители! Добро пожаловать на мой канал! В последний день Масленицы предлагаю приготовить толстые дрожжевые блины на молоке. Они получаются мягкими, пористыми, с аппетитными дырочками. Если вы еще ни разу не пробовали печь дрожжевые блины, самое время это исправить. Сегодня расскажу, как приготовить их правильно, чтобы получились идеальными с первого раза. Для этого рецепта нам понадобятся самые простые, доступные продукты, но важно учитывать их качество. Особенно это касается дрожжей. Они обязательно должны быть свежими и активными, иначе тесто не поднимется и блинчики не получатся воздушными. В глубокую емкость вливаем 200 граммов теплой воды. Оптимальная температура 35-40 градусов, чтобы активировать дрожжи, но не перегреть их, иначе они потеряют активность. Всыпаем 5 граммов сухих дрожжей, 1 чайную ложку. Их можно заменить на 15 граммов свежих прессованных. Просто предварительно их лучше размять и развести в 50 граммах воды из отмеренной нормы. Всыпаем 20 граммов сахара, 1 столовую ложку, и добавляем 3 столовых ложки муки из общей нормы, приблизительно 100 граммов. Всего для рецепта потребуется 350 граммов пшеничной муки высшего сорта. Это около 2,5 стаканов. Перемешиваем венчиком до однородности, накрываем пищевой пленкой и оставляем в теплом месте на 30-40 минут. Когда дрожжевая смесь запенилась, добавляем 1 крупное яйцо, приблизительно 65 граммов, половину чайной ложки соли и поочередно добавляем муку и теплое молоко, в несколько приемов замешиваем тесто. Это позволит добиться однородности без комочков. Температура молока приблизительно 40 градусов. В конце вливаем 25 граммов растительного масла без запаха. По желанию его можно заменить на растопленное сливочное. Хорошо перемешиваем, накрываем пищевой пленкой и убираем тесто в теплое место на 2-3 часа. За это время его нужно будет пару раз перемешать. Готовое тесто должно напоминать жидкую 10% сметану или густой кефир. Оно должно медленно стекать с половника, но не быть слишком жидким, как для тонких блинчиков. На средней мощности плиты хорошо разогреваем сковороду. Желательно использовать сковороду с антипригарным покрытием. Перед первым блином слегка смазываем растительным маслом. Дальше это может не понадобиться, если покрытие сковороды качественное. На середину сковороды наливаем половником тесто. Равномерно распределяем его, но не слишком тонким слоем. Обжариваем на средней мощности плиты ориентировочно 2 минуты. Точное время зависит от толщины теста, температуры сковороды и особенностей нагрева плиты. Важно подобрать оптимальную температуру, чтобы блины не пригорали и хорошо пропекались. Блинчик можно переворачивать, когда его поверхность становится матовой и практически полностью подсыхает, а края начинают слегка отходить от сковороды. По всей поверхности появляются характерные дырочки, это признак того, что дрожжи хорошо поработали, сделав тесто воздушным и пористым. Переворачиваем блинчик и жарим еще около минуты до золотистого цвета. Вторая сторона всегда готовится быстрее. Если блины начинают прилипать, можно слегка смазывать сковороду перед каждым новым блинчиком. Но если у вас хорошая антипригарная сковорода, то это не понадобится. Так выпекаем все блины. Из данного количества ингредиентов у меня получилось 13 блинов диаметром 16 сантиметров. Складываем их стопочкой и по желанию смазываем сливочным или топленым маслом, наблюдая, как оно тает, и по желанию посыпаем сахаром. А теперь самое время звать всех к столу. Добавляйте свои любимые начинки, ложечку меда, щедрую порцию сметаны или каплю домашнего варенья. А можно просто оторвать кусочек руками и насладиться этим чудом без лишних слов. Блинчики получаются такие нежные, что буквально тают во рту. Обязательно попробуйте. Другие рецепты для масленицы вы найдете по ссылке в описании. Пусть весна принесет вам радость, вдохновение, а главное мир. До встречи в новом видео.